Владимир Сапрыкин. Завтра. Читает автор. Пусть завтра пришло к нам сегодня. Мы завтра все сказочно рады. И двери закрыв преисподнюю, ждем молча от завтра награды. За сделанный выбор вчерашний, с которым живем мы сегодня, пока не снесло наши башни, без нас пусть живет преисподняя. Пусть стихли застольные тосты, и в сон погружаются башни. Сегодня прощаться непросто, когда на душе день вчерашний. Раздаст завтра людям награду, и в это поверить всем надо. У завтра есть место параду, что завтра придет, это правда.